Салем Достар, вы снова на канале Кола, Большой Рахмет, друзья. Всем, кто подписался, я рад видеть вас всех на моем канале, друзья. Сегодня мы посмотрим бой Залимхан Юсупов, Куат Хамитов. Много кто меня просил посмотреть этот видеоролик и распространить у себя на канале. Давайте вместе с вами посмотрим, увидим, что здесь расскажут, покажут, друзья. Перед просмотром не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам. Смотрим, друзья. Угла. Он представляет Москву. Ему 28 лет. Его рост 178 сантиметров. Видел, но не мастер видел спорта по боевому самбо и дрался. ММА. Третий номер рейтинга полусреднего дивизиона и один из самых шумных бойцов российских ММА. Король удушающих приемов хардкора выходит сегодня с одной целью – показать весь свой арсенал и удивить соперника, заставив погрузиться в тишину многотысячную Алматы-арену. Поприветствуем Залимхан! Submission King! Юсупов! И его оппонент. Он, напротив, выйдет на поединок из красного угла. Представляющий город Алматы. Ему 33, его рост 174 сантиметра. Он трехкратный чемпион мира по ММА и один из самых популярных бойцов Казахстана. Сегодня в его планах технично размазать своего соперника и напомнить всему бойцовскому миру, что он все еще голоден и не сказал свое последнее слово в гонке за поясами. Поприветствуем Куат Найман! Парни, вы профессионалы, правила знаем, не нарушаем. Слушайте внимательно моей команды. После команды стоп, не работаем. Уважаем друг друга, показываем красивый и честный бой. По углам. Судья! Ну что ж, супер бой в полусреднем дивизионе. Опытнейший Куат Хамитов против эпатажного, но тоже опытного The legend Куат. The legend. Конечно, особенно остроты придает этому поединку тот факт, что, по словам самих бойцов, они жили в одной комнате на сборах в Таиланде, постоянно спарринговались и отлично друг друга знают. В Таиланде, знаешь, такой момент есть, ты там, когда тренируешься, ты со всеми дружишь, туда все... Что случилось? Время идет, а бой. Сколько? Ну, очень долго он был. Интересно еще, что также с правой ногой у Куата. Видел же, что предмет споров был по этому поводу перед выходом. Была на нем затейпирована, но пришлось снять тейп и остаться только в фиксаторе лайтовом таком. Куат просто хотел ему голову оторвать своей рукой. Ну, вообще, на бумаге, конечно, кажется, что Куат более оснащенный. О, это хороший подлец. Технически. Ну, безусловно, Залимхан будет делать ставку на свою борьбу. Не зря он все-таки Submission King. И когда Юсупов в форме, очень многих он, конечно, по корпусу хорошо попал слева. Пошатало. В левше работает Куат и в стойке правши Залимхан. Старается так за переднюю руку зашагивать Залимхан, так аккуратно. Собственно, и работают в основном против левши. И поддержка трибун тут же включается, конечно. Оу! Хорошо провалил сейчас Куат. По корпусу с самого начала начинает работать Хамитов. Хочет сработать на функционале соперника. Действительно, иногда просаживается в этом компоненте Залимхан. Интересно, пока что в борьбу не особо несется Юсупов. Я думаю, он и не будет в нее особо так идти, потому что там и Куат борется, в принципе. Все
всю жизнь борьбой выигрывает свои бои часто. Мне кажется, здесь в стойке сейчас они будут работать, и только когда что-то будет не получаться в стойке, они будут пытаться бороться. То есть, когда два ярких ударника сходятся, они выясняют сильнейшего в борьбе, а здесь два базовых борца, и, скорее всего, у кого стойка, да, будет лучше. Темы прекрасны, смешанные единоборства. Хорошие, плотненькие довольно лоу. Залимхан при атаках соперника так довольно страшновато голову назад откидывает. Но у него тоже, знаешь, вот эта вот реакция его. Он вроде вот сейчас вот пропустит, но он вовремя успевает голову и так повернуть, что не пропускает. Где-то на тоненького постоянно это все прокатывает. Довольно неспешный поединок сейчас, но в то же время бойцы успевают выполнять технические действия. Ну, это первый раунд, сейчас они форсируют. Но нерв все равно чувствуется в противостоянии. Вот то, что они друг друга отлично знают и много спарринговали, это плюс или минус для каждого? А я, кстати, не знаю, спарринговали они или не. Они говорили, что много спарринговали раньше, да. Но с одной стороны, ты прекрасно знаешь, что боец будет делать, с другой стороны, и он тебя хорошо знает, надо что-то придумывать. Ну, придумывать вообще всегда что-то надо, чем удивлять. Я просто я ненавижу драться с тем, с кем у тебя хорошие отношения. Какие-то отношения с ним были, ты с ним там, сидел, чай пил за столом, здоровались каждый день, ха-ха, хихи. Я не представляю, как драться с таким человеком. Очень сложно. Но у них это хорошо получается. Да. Видно, что урон друг другу наносит. И так сейчас разрядил обойму Куат Хамитов. Не, ну смотри, как здесь чувствуется, смотри, как Куат размеренно работает. И особенно сконцентрирован на Ой-ой-ой, красавчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Видны уже, кстати, следы ударов Куата на корпусе Залика. Покраснение есть. Залик сильно проигрывает стойки. Да. Так, вот в одну ногу пытается перевести Юсупов. Хорошо сейчас контрит Куат. Ситуация в борьбе очень хорошая. Нужна возня, вот эта возня, грязь нужна ему. С Куатом ему не получится по-другому работать. Ему нужна вот эта возня, грязь. Да, но и обычно Залимхан просит своих соперников переводит, а тут Куат очень хорошо стоял на ногах. Я даже не уверен, можно ли засчитывать эту попытку, скорее всего нет, потому что, ну, полного контроля-то не было у Залимхана. Я не знаю, я не борец. Да ладно тебе. Так, ну что, первый раунд Куату? Да, первый раунд Куат забрал. Точных попаданий больше. Кстати, еще Хамитов на конференции перед стадионным турниром говорил, что драться в Казахстане это в любом случае совсем другое для приезжих бойцов, потому что нужно климатизироваться как раз-таки горная местность. И в этом наверняка один из козырей это Куат и может быть в этом противостоянии, потому что он местный, он прекрасно знает, как здесь распределять силы, как правильно дышать, как подводиться к поединку. А Зелим не из Дагестана? С Дагестана, да, но последнее время он просто тоже в Москве провел, поэтому он тоже уже спустился с гор на равнину, как раз таки вот этот вот момент. Сколько эффект после гор длится? Ну, неделя, наверное. Дагестанский москвич. Основную часть подготовки, да, Залимхан провел в Дагестане, но последнюю неделю точно был в Москве. Уходим, секунданты, уходим! Как ты думаешь, будет ли сейчас кто-то форсировать? Или так и будет? Я думаю, Куат будет сейчас хладнокровно расстреливать, а Зелиму надо топить. Потому что Куат на опыте. У него была очень такая сильная позиция за всю его карьеру. Да, последние поединки, когда он проигрывал, то очень серьезным ребятам. И сейчас как активно-то. Но Зелим хорошо начал. Он это раздергивает на ручках, корпусом качает. Но то, что Ему кричат, режь углы, он не верит. да, он слишком сконцентрировался на том, чтобы закручивать за переднюю руку левши. И вот это, мне кажется, его сейчас может погубить. С другой стороны, если он будет смещаться вправо, то попадет под сильную левую Куата. Да, ну справа не вперед, вправо чуть назад, наверное. На дистанции и опять левый прямой вход.
корпус, кстати, часто пропускает, но хорошо пропускает. Подлавливает. Говорю, Вообще, уже молодец. покраснений довольно много. Юсупова на корпусе. О! О, Показывает Залимхан, что ничего не было. Довольно, кстати, часто это предвестник таких действительно пропущенных ударов, когда боец показывает, что не было попаданий. Но Залимхан во втором раунде полностью держит центр, поддавливает. Куат работает прямо вот с запасом. У него, знаешь, типа 7 раз отверь, 1 раз отрежь. Поддержка трибун включилась. Ну, Куата любят здесь. Куат здесь звезда. Но сейчас, может быть, перехватит инициативу Куата. Потому что Опять центр хороший. забрал. Вот эти вот удары, они в третьем раунде, они свое скажут. Да, функционально будет очень тяжело Залимхану, если продолжит. Зашатался. Интересно, это не Пошел. ловко Залимхана. Потому что вообще Юсупов все. и бросается на добивание своего соперника Куат Хамитов. Интересно, сможет ли он здесь поддушить? Очень тяжело Залимхану Юсупову. Сильно пропускает. Пытается встать Залимхан. Сейчас будет добивание от Куата, но он хочет закончить этот бой сабмишном, так как он говорил, что не хочет причинять много урона Залимхану, как раз потому, что они дружили и общались. И как бы это сейчас злую шутку на самом деле не сыграла с Куатом. Может он сейчас потерять контроль, кстати. И да, и Залик оказывается сверху. Ненадолго он оказывается сверху. Зачем Куат настолько сосредоточился на сабмишне и переходит на гильотину Залимхан? Хорош, серьезно. Но нет, выходит из этого положения Куат. Поддержите бойцов! Я не понимаю, зачем Куат все-таки слишком решил переходить на сабмишн, когда соперник был потрясен. Уважение — это прекрасно, но нужно выполнять да, свою уважение, работу но именно надо- Я непосредственно. думаю, доделывать. еще раз сможет подвести. Делать до А конца. очень тяжело Залимхану. По-прежнему пошатывается он. Ты представляешь, что было бы, если бы Залимхан сейчас Он прям сделал... он по корпусу ему, он хочет его в корпус пробить. Он пробил ему корпус. Он пробил. Ну, вообще, нокауты по печени тяжелее, чем в голову, поэтому это довольно... Все, Залимхан уже сдох. Такой яркий этот был. Залику. Еще раз корпус, но там печень, Все, конечно, останавливать бой там уже. не здесь, не с нами, и не с Залимханом Юсуповым. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, вообще, конечно, морально-волевым тоже нужно Ну, отдать задушить должное его, я Залика. думаю, с Зелика не получится. И вот только вот Стой, сейчас... встаёт. Ну, вставал, Зелик, что за отдыхает. характер? Вот тоже получать вот так, и смотри, он Да, всегда да, идет вперед, морально-волевой у него всегда. Что за сердце? Хорош. Мне кажется, Куату нужно скорее финишировать, чтобы не растягивать этот поединок. Опять же, исходя из его джентльменских намерений, здесь нужно скорее закончить. Но Залимхан, да, будет делать все для потенциального камбэка. Даже та попытка гильотины. Достойный был. Сейчас корпус опять. И слева по корпусу, да. Ну, уже и силы в ударах Залимхана не осталось, конечно же. Вряд ли сейчас Куат чувствует угрозу в этом компоненте от Залика. Выцеливает печень по-прежнему Хамитов. Куат, я думаю, все понимает, что все играет на него. Да, но все равно, мне кажется, излишне затягивает этот поединок. Потому что, как мы уже видели на примере, допустим, боя Барабанова и Дюсимбаева, одна ошибка в партере, и ты проигрываешь, когда полностью вел поединок. Да, история ММА знает много таких случаев. Да. Привет Яйру Родригесу и корейскому зомби. Валентина Шевченко. Да, абсолютно. Ну, смотри, в углу заряжен Залимхан все равно. Он понимает, слышит секундантов. И кто знает, может быть, он сейчас восстановится за эту минуту отдыха. Но вот эта публика, она решает. Она гонит вперед в любом состоянии. Когда вот это вот слышишь,
Где была самая заряженная публика, где ты выступал? В Англии. Это вообще Вот была моя арена. мечта. Да, это была вообще моя мечта подраться в Англии, потому что английские фанаты, это тоже, они бешеные. Здесь, если бы это были англичане, сейчас бы все Пели. пили пиво. И пели. Сейчас бы все пили пиво. Все были бы полубухие, и они бы все творили здесь дичь просто. Но в хорошем смысле. Или Ну, в иногда хорошем смысле, да. Ну а здесь, так как это Казахстан, здесь пива так столько много не пьют. Да. Здесь- ключевой момент столько много, да? Ну что ж, третий раунд. Все или ничего для Залимхана Юсупова. Финальный третий раунд. Ну и также на уважение. Это очень приятно. Вновь Юсупов забирает центр клетки. Куат спокойно на отходах вторым номером. Сейчас опять по корпусу наверняка будет выцеливать. Ой, на залик это минута отдыха хорошо подействовало. Мидл кик от Юсупова. Да, нерв, конечно, в этом поединке сумасшедший абсолютно. Конечно, хочется Куат давай, чтобы... Что так довольно опасно отклонялся Куат Хамидов. Там удар Залимхана неплохо пронес. Ну, 2 раунда он забрал. Куат 100%. 2 Подсказывает. раунда. Да, Залимхан Все. пошел вперед. Интересно, когда будет попытка прохода от Юсупова? Здесь понятно было. Вообще хочу сказать, что форма-то у Залимхана хорошая к этому поединку. Куат на расслабоне, прямо на расслабоне. Да, Куат с запасом. Прям вот. Куат берет опытом своим. Тоже третий раунд откровенно уже отпускает Куат, но того, что он сделал в предыдущие 10 минут, более чем достаточно, чтобы уверенно себя чувствовать в третьем отрезке. Опять же, если не допускать ошибок. И хорошая Есть. за счет голосного отхода. Зашатало, добивать. Да. Все. Голова, корпус, голова, да. Зелем просто терпит, как смотри, а. Сейчас начнет долго вставать, как обычно. Такие бои бы всегда были. В одну ногу тащит к сетке оппонента Залимхан. Защищается, широко расставляет ноги Куат. Здесь, конечно, тоже на опыте он выполняет тейкдаун дефенс. Колено в корпус в зале хорошо. Сетку не трогай, внимательно. Ну и тоже оказывает психологическое еще давление публика Казахстана. Ролик такой, друзья. Время-то идет, показывает. Ну и тоже оказывает психологическое еще давление публика Казахстана. И встает Куат. Как думаешь, Залимхан все еще опасен в компоненте партера? Или уже... Каждый боец опасен, в любом случае опасен. Даже когда он выдохся или пропустил много ударов, в любом случае он опасен. Спину чуть не забрал Залимхан, но вовремя, опять же, на вышеупомянутом несколько раз опыте разобрался Куат Хамитов, развернулся. Мне кажется, что потенциально может разорвать дистанцию Куат, но Я тоже такое ощущение, что он уже понимает, что это его все. Все. И просто не хочет. опять же, довольно много рисков все равно так оставаться Залимханом рядом. Смотри, вот сейчас он спину заберет. Если ногу выдернет. Правой ногой сейчас если закроет его ногу, руку Так. закинет, он сейчас может спину забрать. Опять же, потрясенного Залика-то не удалось задушить. Да он и не пытался его задушить, там не получилось просто. Что ж там. Не, Залик красава. Безусловно. Так, самому Куату здесь спину не отдать, подгрузить, да, и подрыв толпы. Куат Хамитов обезопасит себя в данном эпизоде. А вот сейчас вот опасно. Гард, Но гард закрытый. да, но при этом... Но когда он ну, так дышит, уже столько по корпусу пропустил, знаешь, здесь поднадавить тяжело ему будет. Да, и при этом, если Залимхан закроет сейчас отпустить гильотину, и будет очень редкий прием, который Омин Сентрю хорошо еще исполнял в нескольких своих боях. Сетку не трогай.
Да че он сетку, блядь? Ой, я аж нервничать начинаю. Попаданий. Ему банально тяжело от того, что Куат сверху находится. Дышать проблематично. Финальные мгновения. 10 секунд третьего раунда. Здесь Давайте поддержим бойцов. Казахстан! Ну и финальный штурм от Куата Хамитова на радость. Завершен. И бой закончен. Ну, Красивый был. Красивый бой. за это противостояние. И Куат Хамитов с победой. Куат Хамитов. Очень интересно сейчас будет послушать, что же скажут. Куат Хамитов пожалел, в любом случае, пожалел своего противника. Это было заметно, что... Ну, они же говорят, что были они в одном жили, да, где там они тренировались и жили в одном. Видно, что пожалел. И, конечно, я за Залимхана, когда-то мне там, я смотрел различные видеоролики, и так урывками мне попадались коротенькие видеоролики. Ну, Залимхан, он мог так с-под тишка подойти, кого-то задушить, не в ринге, а с-под тишка. И это у него очень хорошо получалось. А на деле оказалось, что вот так. Куат Хамитов, большущий красавчик, ему огромнейший рахмет за победу, за то, что он так показывает и прославляет Казахстан. Вообще красава, молодец, очень хороший, зрелищный боец, у которого большое будущее. Круто, друзья, очень зрелищный бой, мне понравился. Друзья, обязательно в комментариях напишите свое мнение, что вы думаете по этому поводу. Не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам. Берегите себя, до встречи.